Стройка продолжается. Экскаватор врубил фары, опускает кольцо, что-то примеривается, что-то, короче, у них там не идет. Какая-то проблемка есть небольшая. Блин, хоть бы сегодня сделали. А то что-то все это тянется. Тут блоков еще понаставили, тут соседи скандалят, кому что проезжать с утра. Машина не пройдет, блин. Ругаются. Ну, ребята, давайте.